прощаюсь до следующего года. Вот с этой речушкой, которая перетекает в озеро. И вода здесь тоже светлая, чистая, хорошая, потому что все камни образовались за счет вулканической деятельности. Конечно, немножко слезно уезжать. Но вы знаете, вот эта речушка мне напомнила Геленджик. И вообще в моем сердце все укладывается. И Арамболь с этой речкой, с этим озером, с этим родником, к которому я иду, конечно же, тоже уже в моем сердце. Я уезжаю, но я забираю это с собой, потому что я в это влюбилась. А когда ты во что-то влюбляешься, и в эти камни невероятные, и в эту речушку, и в это озеро, и в этот родник, ты просто это записываешь в своем сердце навсегда. Все, увожу с собой. До свидания, дорогие. До встречи, дорогая мать природа.